Было здорово. Еще даже не полночь, а я уже вернулась в реальную жизнь. Не забудь забрать это. Не хочу. Завтра будешь в торговом центре и вернешься назад. Ты же директор супермаркета, сам должен знать. Я понятия не имею, о чем ты говоришь. Я попыталась стать Золушкой. Было любопытно, каково это. Говоришь, вернуть все, потому что ты уже утолила свое любопытство? Я прикинула. Это не так уж и весело. Да уж, все такое дорогое, моя зарплата за полгода. Нужно бы все взять, потом вернуть в магазин и вложить куда-нибудь эти денежки. Вот это да, 200 тысяч вон за ужин. Было очень вкусно. Вот бы снова побывать здесь. Он будет смеяться, если я попрошу еще что-нибудь купить. И я должна забивать голову вот этими мыслями в присутствии мужчины, с которым встречаюсь. Я действительно ненавижу себя за это. Давай расстанемся. Еще не прошло и 12 часов с момента, когда мы решили встречаться. Бритни Спирс развелась через 3 дня после свадьбы. Если на то пошло, это вообще мелочи. Завтра я занесу тебе то, во что я сейчас одета. Эй! Ты используешь меня, чтобы поиграть в Золушку? Я ненавижу, когда меня используют. Считай, что это тебя использовали. А разве нет? Я позвоню коммунальщикам, пусть уберут тот фонарь. А фонарь это здесь при чем? Тебе точно пора еще раз пройти курс корейского. Какой в этом смысл? Наклонись-ка на минутку. Зачем? Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. Что это было? Ты начинаешь мне нравиться. Я не хотела этого. Но ты такой милый. Мир, в котором ты живешь, кажется мне сном. Улица, фонарь. У тебя есть куча денег, и ты можешь все себе позволить. Я думала, что он светит только для меня. В этом мире за все приходится платить. Но любовь бесплатна. Ты начинаешь мне нравиться все больше и больше. Но вместе с этим я начинаю себя ненавидеть. Все больше и больше. У тебя дар вызывать у мужчин чувство ответственности.